Добрий вечір, вітаю вас на телеканалі Тивай. Запрошую в правду Романа Скрипіна. сьогодні, слава Богу, у нас не політики в гостях, а Сусанна Джамаладінова або просто Джамала, добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що завітали до нас на програму. Чи на ти будемо як? Як на ти, я думаю. А? На, на ти, ти може? так. Да. Окей. Як зараз з творчістю? Тому що... Тому що певний час минув і, чесно кажучи, джамалу десь не видно. Да? Да. Ну, я не думаю, что это так, потому что на самом деле э, творчество и музыка это есть вообще... Я как вчера буквально недавно на встрече с, э, с некоторыми людьми, я, мне сказали, что джамал ⁇ это ходячая музыка. Поэтому у меня так складывается, что наоборот музыка ⁇ это и я и творчество. Поэтому, если даже я куда-то пропадаю, значит, я сижу в студии, пишу какие-то новые песни. И либо вот недавно я была в Лос-Анджелесе, где я встречалась с... Э, саунд-продюсером Уолтером Афанасьевым, где я э, Джеймила писалась на студии, где я встречалась с разными музыкантами, где я попала в неимоверный джазовый клуб, и мне удалось попеть с квартетом Дейла Блэка. Ну, то есть это постоянная музыка, поэтому если я пропадаю, наверное, для телевидения, то я не пропадаю для Для твої своєї творчества, опять-таки йде в копилку для того, что-то -то очень хорошее для людей. Давай почнемо з того, що було э, в серпні 99, 2009 року, mm -hmm. та, от, э, рік тому, э, практично рік тому, э, ми побачили джамалу, запам'ятали ось таку, яку зараз побачить глядачі. Якщо власне говорити про це, що було 2009 року, це твої біографії, якщо можна сказати, минула ціла епоха mm -hmm. за великим рахунком. Ти така сама зараз? Чи можна сказати, що ти докоріно помінялась? Uh, Мені каже, ні один музикант, ні один, один творчий чоловік uh, не стоїть на місці. Що якщо ти кажеш? Та да, Валерій Леонтьєв не стоїть на місці. Просто ми бачимо одну і ту саму заморожену Валерія Леонтьєва, да? бачимо ту саму Аллу Пугачеву. Бачимо, якщо з українських виконавців бачимо ту, ту саму Оксану Білозір. Боже, і і і, Леонтьев, і, і Алла Пугачев, по стільки раз експериментували, що... Я не знаю. Ну и лично я всегда, Он не то чтобы я наблюдаю такой... за этими артистами, но я их вижу. Mm -hmm. Поэтому я могу сказать, что моя музыка меняется. Более того, я после того, как я вышла с волны, буквально даже после этой песни, мне многие спрашивали: а, Джамала, пишете ли вы? будете ли вы писать свой альбом? Я сказала: что вы? Я так, я боюсь быть композитором. То есть я пишу, но это больше, так скажем так, для мамы, для папы, послушать для друзей. Но в итоге сейчас так получается, что дай бог все будет хорошо, может к зиме я закончу свой авторский альбом. Ну то есть вот опять-таки это о том, что э, как, как, как я расту, как я развиваюсь, моя музыка меняется. Да, я сотрудничаю с очень многим, э, многими творческими людьми. Да, это и саунд-продюсер Демоникиан, Евгений Филатов, mm -hmm. это и Татьяна Скубашевская, которая пишет лирику на английском языке к моим песням но в то же время это все движется и меняется а, мне хочется экспериментировать и в одежде и в музыке не может не мож, не кардинально музыка все равно она формируется а, год, не то что годами но все равно мне бы хотелось чтобы не я называла свой стиль ну типа там ой там соло, или джаз или поп или кто или что а люди сами сказали вау это там какой-то вот определенный стиль там не похоже ни на что поэтому я меняюсь Музика, музика, музика і твочі. Байду no, я сярачі я запалали. І ну насправді так. все набагато, набагато практичніше, і, скажімо, приземленіше. Зараз дайте нам портрет пані Коляденко на плазму. Це це та людина, до якої ти фактично потрапила в обійми після Юрмали, mm -hmm. яка стала твоїм продюсером. Не, Але... не так даже, Роман, а, не, ну, не я после, а не до биограф Джамалы, Ну до. Да, так, до, так. до до Мы даже э, мы два года сотрудничали в мезеклипа, где Лена?», и я изучали друг друга, и после этого угу. а, Лена пришла и сказала, что блин не попробовать ли тебе поехать на волну? Давай попробуем. То есть мы, я делала музыкальный материал, Лена делала режиссуру, Назар Дидок делал костюмы, поэтому тут как бы... А зараз кто костюмы ровно. В этом все. А, сейчас я сотрудничаю с разными украинскими дизайнерами. Я просто была очень даже удивлена, Арман, знаешь, когда я просто кинула, не то что клич, а просто там... Кто хочет сделать костюм Джамали? Оказалось, очень много действительно украинских Дізайнерів, які хотіли зі со мною затрудничати, це, вот наприклад, ну... Камінська Кононова, і Юлія mm. і... ну, вот. ну Одна справа, коли там, стиль робить одна людина, той самий назад. Да -да -да. А інша річ, коли клічі тут збігаються. Ну, я просто не знаю, в них є комерційна вигода якась mm -hmm. та? або користь. Одягти джамал. Ну, на тобі ж ніде не написано, кто одягає. Да, конечно. За великим рахунком. Это... Ну. совершенно верно, потому что нигде не написано, и это формируется от музыки, так от а моей национальности, если ты хочешь коштует, религии. Коштует. а в смысле ты спрашиваешь, сколько стоит мой костюм? Так что? Нет. Ну плат. я не могу этого сказать. Это все очень А, то, то ты а более грош. того, если ты хочешь знать, этот платок практически ничего не стоит. Мне кажется, сейчас одеваться легко, потому что ты можешь найти что-то от мега крутого дизайнера там за какие-то деньги, и тут же ты можешь найти какие-то мамин туфли или Там, бабушкин платок. Ну, то есть, реально, це зараз дуже клево експериментом. Про речі практичні. Это Поверніть мне мені Олену Куляденко на да. екран. То, що ви так її забрали скоропостіжно. Ні, не Джамалу, А Олена Куляденко. Експеримент. Дякую. Який експеримент? Ну, там був потом. Я про це теж хочу поговорити. Угу, Нерма ну, да. ж воно з'явилося, рояль в Кущах теж називається. Да -да. Тепер Олени Коляденко немає. Я от uh -huh. можу взяти прес реліз та, який був розповсюджений про зміну менеджменту. З чим це було пов'язано? Все ж таки виникає питання. Тож тут добрі слова. На дуже важливому етапі моєї кар'єри такими людьми були Іліна Коляденко, uh -huh. Назар Дідик, вся команда. Ми в місті пройшли. Uh -huh. Я дуже благодарна, що вони зробили для мене. Ну, тим не менше, до свидання. Uh -huh. Чого? Що за момент прощання нас став? Mm -hmm. Ты знаешь, ли мне было удивительно, что Лена захотела раскрыть это только сейчас. На самом деле эта история началась еще в ноябре месяце, даже если не в октябре. На самом деле, то, что это, это даже еще меньший срок после волны, да, то есть это то, что заставило нас думать по-разному. Да? Когда мы думали одинаково, что действительно формирование моей музыки не может быть преобладать некое слово эстрада, которое мне не не нравится никаким образом, да, то есть должно, так как и развивалось дальше, потом Джамала ассоциировалась с людьми, а, ну извини, что я сама себе, да, но Джамала, а, это та, которая умеет петь, а, Джамала, это та, которая поет фирму, а, Джамала там или как в лос Лос-Анджелесе сказали, а ты что с Нью-Йорка, ну то есть, понимаешь, когда эти эти вот эти вот эм, Фразы они э, составляют личность человека. Поэтому э, мы двигались в направлении, мы мыслили одинаково музыкально, э, визуально, скорее, да, и мне нравилось, что. Лена прислушивается ко мне, я прислушиваюсь к ней. А потом все знаете, режиссуры, да, все режиссуры, все, все костюмы. То есть, и даже было такое, что мы, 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 могли экспериментировать с Назаром, да, который мог пошить мне платье, но потом я понимала, что Назар, это не мое. Меня отвлекает там чрезмерное декольте или слишком открытые ноги, или мне душно. Ты же знаешь, что я всегда, это мой главный месседж всем дизайнерам. Я на сцене не модель, я певица. Я хочу чувствовать себя комфортно, я хочу двигаться комфортно. И потом это исчезло, ты понимаешь? И исчезло, ты понимаешь, обоюдно. Не потому что я виновата, там, что вот как-то я... Оно просто у Лены постепенно пропадало настроение, потому что она как бы спрашивала меня, что что-то там происходило, нравится ли мне это. Но я отвечала, что да, но хотя я так не думала, и она это чувствовала. То есть вот эти мелочи, Они вот это настроение, Настроєння настроєння в команді. Ти розумієш, що ти в шоу-бізнесі, в принципі. А і тут, ну і що? Якщо хочеш досягнути результату, то так. всі ці речі, вони ну, як зазвичай не враховуються ніколи, ніким. ким. в тебе настрій? Ну, журналістів тим більше. Угу. Як ти прокинувся, як ти спав? Угу. От глядача, от зараз, ми будемо йому це все пояснювати, і це абсолютно не цікавить. Горяча не интересует, что у тебя болидживит, голова. Да, согласна. Ему Это нужно шоу. Жестоко. Это Нет. Да, ему, и не шоу шоу. ему не потрібно шоу. не ему не Тому слушателю, который уже, которого, с которым мы сделали революцию на новой волне, каждый год побеждал кто-то на волне. А что же произошло в моем случае? Вау, нифига себе, Чувишка вытащила на, <решко> вытащила на конкурс новая волна, международный конкурс, практически джазовый стандарт. Я с этим History гастролировала по Вознесенском, по Камьянкам, Буськам, и где люди действительно выходили минус 9 и стояли и слушали History Ну, когда бы это могло бы было быть?